Мая я просыпаюсь с мыслью о том, что сегодня опять встретимся с ветеранами. Мы побываем в госпитале. Каждый год, конечно, ветеранов становится все меньше и меньше, но то, что они живы. Вторая мысль – это то, что мы живем, это здорово. И еще раз, это каждый год, 9 мая, есть возможность встретиться с ветеранами и зарядиться вот той волей к жизни, с которой они прошли очень страшное событие, войну. И вот эта жажда жизни и сила воли, они вот каждый раз 9 мая для себя смотришь, а соответствую ли или насколько еще я далеко от вот этих людей. Первое, главное пожелание, чтобы не было войны, потому что угроза реальной войны, она вот как никогда сильна. Второе – это понимать, ради чего наши деды, прадеды отдавали жизнь. Ради примера Европы, когда спокойно за день сдали страну и вроде при этом жили, но они жили всегда так. Россия никогда от ига легко не уходила, и были угрозы потери вообще вот самоидентичности, вообще то, что мы россияне. Вот. И поэтому сегодня нужно понимать, что какие бы открытые границы не были, никто не хочет сильной и самостоятельной России, а мы в другой стране жить не сможем и по-другому жить не сможем. Поэтому нужно беречь нашу страну и нашу самодостаточность и нашу независимость.